Дух мятежный, адреналин, художник бьет красную краску на стены. Кровь и плоть его новая картинка, станьеды, кастанеды, пистолеты, сигареты, барабанная дробь, стук в дверь. Откроем, родная, пусть мы не одеты, откроем, родная, дверь. Я расскажу, чем прикрыться в пустом азиатском эфире. Похмельное утро на белом кефире, мы были отравлены, нас от опять отродили, восток, запад, мы не хуже. Круг становится все уже, желтый, серый, белый крест, разворошенный насест. Мы построим дом харизмы, всякий будет им доволен, для величия отчизны. Труд хоть свят, но подневолен, в основании заложите сотни пьяниц и блудниц, миллион детей дебилов, трупы мальчиков, солдат. Подневолен, но и свят, черный, мрачный, больной взгляд. Но в глаза те не смотри, сердце в холоде храни. Путь наверх идет по спинам, за победу это сыну. Сколько стоит их молчание, или даже их ворчание, еле слышное мычание из удушливых клетей. Еле слышно, из-за леса, из-за гор появился главный вор. Он ворует наши души, нам глаза пуская пыль, с шумом забивая уши, врываясь к нам в эфир, как огонь, как утешитель смерти и любви хранитель. Вас избавит от оков и подскажет вам погоду, и предскажет вам природу, и мотив даст для сна. О, проклятый властелин, человек как пластилин, а ведь был из глины он, под огнем закален. Мы откроем саркофаги, мы возьмем святые мощи, кости слабых ветеранов, инвалидов и старух. И мы вспомним став под флаги, под оркестр звучащий мощно, под истерику присяги. Наше счастье так непрочно, наше счастье так непрочно, наше счастье так непрочно, наше счастье так непрочно. И хлопнул громко дверь, и ветер забыл, как зверь, старый и мудрый парей с вечно холодных морей. Великий учитель и вождь, хлеб нам неси и дождь, учи нас огонь сохранять, орудие не ронять, время не двинется вспять, раба с колен не поднять, мудрого не научить, мудрости все не испить. Воин вечный бой, чини его слезы рекой, и может однажды весной наступит мир и покой. Спой мне об этом, спой. Северный мститель, запомню урок этот твой. Дух мятежный сам себе господин, свободу ищет среди паутин. Я закрою эфир, я открою дверь.